Почему ему голова не отрубается? Ну, блядь, тварина! Кучи зомби. Так, где я тут остановился-то? Я открыл одну дверь, и тут катана у меня, грейджная, типа. Superior Naga Sleekwood. Бля, против зомби что-то неинтересно, хочу людей резать, или орков хотя бы. Как ему, блядь, башку отрубить? Нет, блядь, не получается. Хули ты руками размахиваешь? Получилось! Новые враги. Что за... Как он может просто как... Как будто в фильме, блядь, каком-то. Я же его не видел. Гри, блядь. Просто его не видел, как будто фильм. Рофл. Крит прямиком из скрытого пула, блядь. Все, всех перебил. Суки, блядь. Охуеть, оно уворачивается, грязь. Да, блядь, это урон. Слишком сложно. Меня моментально убивают. Просто два удара, и ты погиб. Один прогиб, и ты погиб. Так, пойду возьму камень для начала. А-а-а! Заебало. Окей, и... Those are Arantir's dogs. They must have found a way in. Если тут ловушка, почему камень не срабатывает? Что за хуйня? Ну я же кинул его, почему? Arantir's dogs. They must have found a way in. Чё, сука, ну... Да что за... Он умер? Да, уничтожь! А меня они не убивают сразу, нечестно. Да и бучий рычаг прыгать не дает. На! Два на ступеньке может ко мне. Эй! Ну какого хуя ты встаешь? Рад, блядь! Как ты? Как? Я сейчас сделаю эту каменную хуйню, она мне не нужна. На, блядь! Чё? Сколько этих зомбаков? Да можно залезть? О, гриб! Грибок! Чё?
сука, что с ним? Он что, рофлит или что? Я боюсь к нему подходить. Что-то. Идите нахуй, блядь! Ну как это вообще возможно? Как в полете меня просто споймал с одного удара или что? О, так нормально. Ты же не достаешь? Ясно, ну. Это шок. Ладно! Ра. Ну! Сука. Не! Да что ты так? Какой нахуй лук? В жопу себе засунь этот лук. Да какого хуя это происходит? Еще? О, великие силы. А здесь что у нас? Ничего. Ладно, парни, пошли-ка в доту. Сейчас бы... У меня чел, у меня вообще эта игра сломалась, что какой-то синий фон. Просто ужас. Лучше в дотку сыграем. У меня что-то внезапно появилось желание в доту играть. Я даже не знаю, по-моему, в скрытом пуле играть полегче. По-моему, чуть-чуть легче в скрытом пуле играть.